Так, привет всем. Мужик отдал железяку. Не пойму, что такое. В общем, тут подшипник опорный. Какая-то типа подставка. Так вот одевается. Шайба. И болт. Тут резьба. 3 сквозных отверстия. Три сквозных отверстия. М10. Дальше что? И какая-то вот такая вот. Вот это зажимает. Что это такое? Ну, какая-то заводская. Здесь был шильдик. По шильдику уже ничего не видно. Все стерлось. Типа какой-то поворотный стол. Я думаю, может это ножи точить. Этого. Ну, типа рубанка, может, или что. Вот планка прижимает. А вот эти болты, они вот вкручиваются и поджимают. Ну, наверное, чтобы не люфтило, может. Так, это одно. Вал от фрезера. Это его вал. Параллельный упор. Ну, фрезер был конкретный. Он тут побитый немного есть вот. Это, видать, от небрежного использования. Щечки такие. Все заржавевшее, конечно. Крутилка какая-то, это, видать, щечки. Щечки подводить под фрезу. Все заржавевшее. Я сейчас подсмажу, позалью. Здесь вот тоже все какая-то защита стоит. Не знаю, видно, нет, здесь вот прям какие отметины от ножей. Или, видать, щечку кусала, или ножи вылетали. Порублено прям. Неплохо. А сам стол вон он. Ну, стол самопальный, походу. Ну, не походу, он там сваренный из железа. А, кстати, что? Дом построил. Ну, почти построил. Поднял под крышу. Строил один. Ну, жена помогала, естественно, по возможности. Ну, так что вот какой фрезер. Что хочу сделать? Хочу сделать вот на патрон, на 100-й. Отрезать родные кулачки, срезать немного. Ну, срезать, наверное, вот так, срежу их. И сделаю под такие, под круг. Ну, в общем, как по дереву, щечки такие будут, как на патронах по дереву. Чтобы не точить деревяшки.
Для железяк он мне сильно-то и не нужен. Чё, зачем мне? У меня все равно он стоит на токарном по дереву. Поэтому хочу сделать болванку, уже зажал. Болванку вот зажал. Болванка идет диаметром на 110. Патрон на 100. Сейчас я выровню, торцану, переверну, перезажму. Ну и в общем буду вытачивать щечки. Засверлиться я вряд ли там засверлюсь, до резьбу не нарежу, наверное, в кулачках. Я просто возьму, приварю, потом выточу под губки и разрежу на 3 части. Вот проточил кулачки, крепкие зараза. Помаленьку, помаленьку, потихоньку. Ну, прошел. Так, сейчас вот эту лепеху, не знаю, наверное, надо центрануть. У меня на токарном по металлу нет центра заднего. Ну, может, сейчас торцану на по дереву токарном, чтобы четко по центру встало. Прихвачу сваркой. Прихвачу и буду вытачивать, ну, протачивать губки. Приварил пока тут в 3 местах. Тут проточу поглубже. Там еще по капельке сделал с этих краев, чтобы потом разрезать и проварить. Может, так не достану щель там. Так, включаем. Небольшое биение присутствует. Это я сейчас все устраню.
Вот что получилось. Сейчас тут прихвачу. Внутри вот здесь к 3 кулачкам, чтобы когда буду разрезать, чтобы ничего никуда не сдвинулось, не сместилось, потому что тут прихватки-то. А потом уже раскручу и проварю нормально по сторонам. Вот еще одна чашка. Рисунок красивый. Это береза. Ну и патрон. Можно за внутренний, можно по наружке. Ну как-то так.